Животноводческие хозяйства к зимнему периоду готовы. Об этом главе Коми доложил вице-премьер правительства Коми Анатолий Князев. Всего на зимнее стойловое содержание в сельхозорганизациях региона поставлено более 19 тысяч голов скота, в том числе 8158 голов коров. В среднем на зимовку одной условной буренки в этом году изготовлен 21 центнер кормов, при среднероссийском 17,5. Из 37 хозяйств 16 удалось даже перевыполнить планы. Если разрез района, конечно, надо указать, что у нас Ухта в передовиках, Ухта отработала лучше, чем другие муниципальные образования, лучше, чем даже вот южные, там, Сысола, Сыктывден. Ну и плохо Княжпогост. Самое плохое у нас предприятие Княжпогостские. К сожалению, все собрали из всех полей, что могли собрать, но вот урожая не оказалось. Ну, будем мы искать варианты покупки у других предприятий. У нас запасы есть, поэтому мы балансируем. Такой большой проблемы не будет в итоге. Разбирались почему-то? Ну, разбирались, они все в свои поля, где могли косить, скосили, сняли. Просто не было урожая. Хуже намного по картофелю. Мы сейчас уже подбиваем последние гектары, тоже стоим, где-то работаем, потому что не можем заходить на поля. Даже сегодня вот прошли дожди, мы хотели там по Сысолу завершить, не получается пока заходить на поля, но урожайность ниже, чем в прошлом году, 2 раза почти. Неплохо у нас по капусте, даже лучше, чем в прошлом году. Для капусты оказалась погода более благоприятная. Более благоприятная. Анатолий Князев также проинформировал о ходе строительства и реконструкции животноводческих комплексов, запланированных к сдаче в этом году. Завершена реконструкция коровников в селе Старожевск Каркировского района и в селе Шошка Сыктывдинского. Вот-вот будут достроены новые помещения в селе Чернутьево Ударского района и Чухлом Сысольского. Кроме того, в Краткиросе строится семейная птицеферма по выращиванию перепелов, а в Кажмудре и деревне Гарья – животноводческие фермы. Всего в этом году на господдержку этих объектов предусмотрено свыше 200 миллионов рублей. Сергей Гапликов обратил внимание вице-премьера на состояние фермы в селе Часово Сыктывдинского района, поручив рассмотреть возможность ее реконструкции либо строительства нового комплекса.